Всем привет! Как и обещал, сегодня расскажу подробно о том, как я делал мобильный турбогиб профилегиб Крепыш, без токарных и сварочных работ. Весь рассказ будет переложен, как обычно, подробными чертежами. По традиции это будут не чертежи в академическом смысле слова, а схемы и эскизы, понятные любому мастеру, даже не обладающему навыками чтения чертежной документации. Все чертежи можно сфотографировать или сделать скриншот экрана. Его легко перевести на любой участок, хоть на велосипеде. Он серьезен по производительности, катает одновременно даже две самых ходовых теплиц, два профиля 20×20. Имеет надежный прочно-протяжной вал. Он собран без привлечения токаря и сварщика. Основание. Это обрезок швеллера номер 8, 80×40 мм. К нему прикреплены стойки, нижняя часть шарнира домкрата. Стойки. Это обрезки трубы 40×40×2. Очень важно сделать их точно одинаковыми по длине и выдержать углы 90 градусов. Без сварки эти нюансы будут играть большое значение. Левая площадка. Она венчает неподвижную часть конструкции. К ней крепится в одном из двух возможных положений боковина корпусов подшипников протяжного вала. В обеих площадках и в правой и в левой выполнены прорези для регулировки и фиксации опорных роликов. Критикам, заявляющим, что это невозможно сделать без лазерной установки, вот такие прорези, посвящаю вот этот эпизод. Боковина протяжного вала. Они вырезаны из листа четверки и держат на себе корпуса подшипников UCF 205. Отверстие в этих боковинах тоже обошлось без лазера. Я сверлил ступенчатым сверлом, но можно, например, и коронкой. Диаметр тут может отличаться от указанного. Проблем нет. Петля. Я использовал дверную и усиливал ее накладками из пластин 4 мм. Но вам я категорически советую, если вы собираете агрегат без сварки, найти надежную петлю от двери какого-нибудь автомобиля или еще от какого-либо устройства, чтобы она была хорошей, жесткой, крепкой, надежной. Правая площадка является почти зеркальным отражением левой, но она подвижна. Домкрат через нее давит на изгибаемую трубу. Узел опорного ролика сделан из того же 8-го швеллера. К площадкам он крепится с помощью вот такого винта с квадратной шейкой. Квадрат скользит в прорези и позволяет быстро фиксировать узел в нужном положении. В левом узле сделал выборку под шляпку болта. Если конструкция у вас будет сварная, эта выборка не нужна, так как не будет самого болта. Опорные ролики, как и на других моих моделях, представляют собой комплект 204-х подшипников и шайб М20 на шпильке М20. Более чем трехлетний опыт их использования показал эффективность и простоту этого решения. Чтобы подшипники свободно вращались, между ними и шайбой боковым упором проложены тонкие прокладки из листа толщиной 0,4 мм, можно меньше или чуть больше. Шарниры домкрата, они сделаны из шпильки и длинной гайки М16 и помогают занимать правильное положение домкрату при любом угле перелома площадок. Бортики.
Они нужны для точной ориентации узла опорных роликов на площадке. Достаточно, чтобы они выступали над поверхностью площадки хотя бы на миллиметр, на 1,5. Протяжной вал представляет собой обрезок поршневого пальца КАМАЗа на 25-мм стержне. Об этом есть отдельное видео. Это самый ответственный элемент трубогиба, и о том, как и из чего ее собрать, я рассказал в отдельном видеоролике. Ссылка на него внизу в описании. Вал работает прекрасно. Следов износа никаких. Пробуксовок никаких. Не нужны никакие накатки и рихтовки. Рукоять согнутая из обрезка полосы 10×30 и изогнута в тисках аккуратненько. И с ее изготовлением проблем никаких, я думаю, ни у кого не возникнет. Принцип действия понятен и прост. Друзья, сама сборка не представляет никакой сложности. Но при изготовлении этого профиля гиба обязательно руководствуйтесь не только этим роликом, но и предыдущим, где рассказано об этой сборке все очень подробно. Самый важный момент, которому нужно уделить максимум внимания, это параллельность всех 3 валиков. Уже выполнение хотя бы одного этого условия гарантирует вам вполне приемлемый результат работы машины. Ссылку на пакет схем вот этих я размещу в описании. Скачивайте файл PDF. На здоровье качайте, дерзайте, и пусть у вас все получится. Если кому-то вдруг не удастся скачать схемы, вот эти все в файле PDF по прямой ссылке, напишите здесь в комментариях, я вам вышлю их прямо на электронную почту. И не стесняйтесь задавать тут вопросы в комментариях, я всем обязательно отвечу. До новых встреч, удачи вам!